Срочные на новости, с вами Люкси. В лаборатории Петра чрезвычайная ситуация. Что произошло? Кто виноват? Разберемся вместе. Вместе с воздухом в нос попала пыльца. Рецепторы носа сообщают мозгу: обнаружен чужак. Мозг дает команду: сбросить все. Мышцы всего тела резко сжимаются, и воздух вместе с пыльцой выстреливает наружу. А если чих не помог, эксперты советуют промыть нос водой. Она смывает пыльцу. Пыльца удалена, опасность устранена. Эврика, это тебе!